кое-кто может сразу сказать, что все это, наверное, выдумки, что в жизни таких малышей не бывает. Но никто ведь и не говорит, что они в жизни бывают. В жизни это одно, а в сказочном городе совсем другое. В некотором сказочном веселом городке Жили небольшие человечки-коротышки Человечки в лодочках катались по реке А по вечерам читали книжки Утром только солнышко коснется их лица Любят коротышки просыпаться очень рано Каждый коротышка ростом меньше огурца Ой, А вот мамы как у великана Кара-кара-коротышки Носят шляпы и штанишки Подружиться с ними каждый будет рад Кара-кара-коротышки Обожают кушать пышки Собираем и ромашки вот. Каратышки успевают делать много дел каратыш. И при этом любят отдыхать и веселиться Если же один с другим поссориться успел Ничего не стоит помириться Мечтами мечта, мечта. Коротышки вместе очень любят песни петь ага. Любят слушать сказки про волшебников и принцев Если вы не верите, что коротышки есть Приезжайте, чтобы увидеть